Якутия XIX века, эпоха Александра III. В то время в Якутии не было системного здравоохранения и свирепствовало разные болезни, в том числе и проказа, так называемая лепра. Люди больные проказой считались проклятыми, к ним даже не приближались, отношение было населения к ним очень такое испуганное, и к ним даже они влачили жалкое существование в лесу. О них написал Вацлав Леопольдович Рашевский, написал рассказ «Предел скорби», где описывал жизнь прокаженных. В то время в далекой Англии была сестра милосердия Кейт Марсон. Она родилась в Лондоне в семье юриста. В 1877 году она участвовала в русско-турецкой войне, где лечила раненых болгар, была волонтером, медсестрой, членом общества Красного Креста. Она увидела среди раненых болгар двух больных проказой. Увиденное ужаснуло ее, и она дала обет всю жизнь бороться с этой болезнью. Потом она решила набраться опыта, ездила по странам Ближнего Востока, и в Константинополе от своего попутчика, англичанина, узнала, что в далекой Сибири, в Якутии, есть трава, которая излечивает проказу. И она твердо решила туда ехать. В 1891 году она с попутчицей Адой Филд, после встречи с императрицей Марией Федоровной, которая оказала ей благодушие и велела поддерживать ее в пути, поехала в Сибирь. Ехали они поездом до Златоуста, потом на санях до Иркутска. По пути в Омске ее попутчица Ада Филд осталась из-за болезни, и она дальше ехала одна. В Иркутске она инициировала создание комитета для помощи прокаженным. До Якутска она добиралась на Пауске. Это судно небольшое. Добиралась она очень большим трудом. И в Якутске она тоже инициировала создание комитета помощи прокаженным. До Вилюйска она добиралась в сопровождении чиновника Петрова, который владел французским языком, и казака Прокофьева. Никогда не ездившая верхом англичанка добиралась до Вилюйска верхом. Это был трудный путь. Ехали где-то около месяца. Благо местные жители, услышав, как она проезжает с благородной целью, наводили гати, прорубали просеки и так далее. До Вилюйска она добралась в июле месяце и сразу же решила ехать прокаженным. Место Абунгда, они жили там около озера, там было самое большое место жительства этих прокаженных. Увиденное ужаснуло ее, она решила твердо заняться улучшением быта, условий жизни прокаженных, и поехав в Якутск, потом в Иркутск, собрала собрание комитета помощи прокаженным, и с помощью комитета собрала 10 тысяч рублей, на которые были куплены теплые вещи, скот, построены просторные юрты для прокаженных. Но она на этом не остановилась. В Лондоне она создала фонд помощи прокаженным, и с помощью этого фонда собрала 2400 фунтов стерлингов. Для того времени это очень большая сумма, большая часть которого ушла на создание лейпрозория в местности Хордовой, около города Вилюйска, который сейчас называется Сосновка. Было построено 6 бараков, и плюс
Из казны области были построены дома для медперсонала. В 1902 году там содержались более 70 прокаженных. Насчет травы. Судя по докладу КЭТ в дерматологическом обществе в Англии, она упомянула траву под названием кучукта. Так и было написано. Кучукта – это подразумевается как полынь гмелина, соком которой местные жители лечили разные раны на теле. Вот. Полынь гмелина известна в народной медицине как ранозаживляющее противовоспалительное средство. Но вот кучукта так и не стала панацеей лечению от болезни, этой страшной болезни. К сожалению, эта болезнь до сих пор есть. Ею болеет более миллиона человек во всем мире. В России насчитывается до 200 человек. Вилюйский лепрозорий существовал до 60-х годов. Потом на этой базе 70-х годов сейчас уже действует психоневрологический диспансер в Вилюйском улусе. Про Кейт Марстен якутяне помнят очень хорошо. Про нее ставили 2 спектакля. Один в Саха-театре, другой в Нюрнбергском драматическом театре по повести Николая Якутского «Проказа и любовь». Но, кроме того, в местности Сосновка, где был основан лепрозорий, есть бюст Кейт Марстен. Про него есть очень хорошая исследовательская статья историка Владимира Пестерева. «Сестра милосердия» называется эта исследовательская статья. В ней очень хорошо описано про ее работу в Якутии, что она сделала для якутян, какие трудности она испытывала и какой благородным человеком она была. Благодаря этой отважной и самоотверженной женщине в России и в Якутии началась борьба с этой страшной болезнью. Этот лепрозорий помог очень многим прокаженным. И мы должны помнить о жизни и работе таких людей, которые служат для нас примером своей самоотверженностью и своим благородством. Спасибо за внимание.